ребята, с вами Матвей Горбунев, мы на канале Матвей Горбунев. Извините, что так давно видосиков не выходило. Извините, что так давно не выходило видосиков. Сегодня мы играем в метель. Сейчас. Так. Мы сегодня играем, ребят, на другом языке. Мы его поменяли. Гамма внизу. Так. Видите, наш главный герой по другому языку говорит. Так. Так. Если это значит попался. Ой. Извините, ребят. Так, сейчас мы попытаемся опять попасть в дом. Так, а сейчас... Хрясь. То есть это типа кнопка прыгать, как прыгать. Сколько можно? Давайте увеличим свой размер. Ой. Под карту улетел. Ничего, сейчас. Мы все сделаем так. Так, ребят, нам все-таки придется перезаходить. Да, все-таки меня извините, раз так давно не выходило видосиков. Ах ты ж. Эта игра теперь без гиберхакера. Ну ладно, пройдем теперь ее на другом языке. Раз так. Вот. Так, такая чувствительность. Ах ты, гамма нанизу. Начать. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад. Ах ты, ну ладно, сейчас. Нужно выбираться отсюда. Ну как у нас было с гиберхакером, видите, мы так быстро ходим.
У нас... Видите? У нас очень быстрый шаг. Даже когда мы сидим. Он даже не сказал, нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Так, настройки. I should rush back to the cage. Так. Берем. I hope he won't notice that I was outside the cage. Тень что-то по-английски говорит. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезала с клетки, видимо, он говорит. Только что-нибудь скажет, сразу закрываем. Well, wait a second. You think I won't notice an open box? Что-то маньяк очень быстрый, видите? Он очень быстро передвигается, что-то. Raven second. 1987. Войти, дверь, открыть. Я так могу запутаться, где дверь, так как я английский язык не знаю. Так. Засов. Эй. А засов здесь Мистер Маньяк, у вас тут засов найдется? Мне кажется, что вы куда-то засрали его, блин. Маньяк, что-то вы какие-то странные. Так, засов, ну засов нам пока не нужен. Берем шпильку. Шпильку. Берем шпильку. Сейчас. Так. Быстрее, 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 быстрее. Давай, войти, дверь закрыть. Панель выключить. Все. Все у нас сделано? Правильно. Да все. Закрой клетку. Она могла бы сама, конечно, закрыться. Все. Так. Так, все. Все в порядке, все в порядке. Что он сказал? Я ж не знаю, что он сказал, маньяк. Он что, зашел положить сюда ключ? Нет, не зашел. Дверь открыть. Так. Так, сейчас откручиваем болт. Так, а сейчас... Так. Так, что нам надо сейчас сделать? Мы отодвинули раковину, значит, нам надо искать рукоятку. Где она была? Рукоятка от кирки. Где она была вроде? Это здесь, а рукоятка где-то. Берем вот это. А, точно, вот где рукоятка. Так. Все. Отстегиваем болтики. Пишем на место. Тратим кусочки кирки. Все. И у нас сама получилась такая вот кирка. Панели сейчас нет. Чтобы... Дверь закрыть, все, панель выключить. Так, мы все правильно сделали, так. Что да, все. Заходим в клетку, так. Сходим в клетку. Все, тихо. Тихо, маньяк. Мы тут все, ничего не делали, просто сидим в клетке. Это у тебя тут какая-то мышь бегает. Ага, мышь.
Какая мышь? Ну как это мышь у тебя? Wait a second. Какая-то мышь у тебя тут. Ну вот как эта мышь бегает. My mind's playing tricks on me. Все, ушел. Уходи, уходи. Все, вот уходи туда вот, куда-нибудь подальше. Я не могу открыть клетку. А нет, могу. А может... Так, он зашел нам положить сюда вот ключик. Вот этот вот. Питание. Значит. Who's making that noise? I should open the door to have enough time for escape. Ничего, вот как делаем, видите? Лифт едет в паузе. Так, ребята, извините. Видите, лифт едет в паузе. И у нас есть сэкономленное время. Так. Время. Так. Так, метель у нас можно обновить? Значит, игры метель. Так, ребят, видео, конечно, было маленькое по прохождению, но все-таки сумели пройти. Все, ребят, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, поддерживайте видео лайками, подписывайтесь на канал. С вами был Матвей Горбунов. Желаю, чтобы было больше подписчиков. Я обязательно оставлю всякие ссылочки. С вами был Матвей Горбунов. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. С вами был Матвей Горбунов. Всем пока.